Нашли мешок? Вот, хорошо, а то и волноваться-то уже начал, что без подарков к вам приду. Ну-ка, ну-ка, покажите мешок-то ваш. Плохо что-то вижу, старенький я стал. Нет, так подождите, это же не мой это мешок. Это Санта-Клауса, может быть. Мой-то синий был. Ох-ох-ох, не в ту я вас сказку-то, наверное, и отправил. Где же... Вспомнил. Я же был еще в другой сказке до этого сегодня. Наверное, мешок свой там я потерял где-то. Чай, помню, пил, наверное, и оставил там. Сейчас я, детки, вас опять в другую сказку перенесу. Мультик покажу. Вы в этой сказке тоже у всех спрашиваете. Будьте внимательны, осторожны. И как найдете мешок мой, возвращайтесь сюда, к экрану. Готовы? Отправляю вас снова в другую сказку. Зима, вьюга, метель, помоги дедушке! Раз, два, три, сказка к нам, приди! На самом крайнем севере чудес и тайн полна. Среди лесов затеряна деревня есть одна. Там в рощицах березовых покой и тишина. Деревня Дед Морозовка, родная сторона. Деревни этой сказочной на картах мира нет. Живет в ней самый праздничный и самый лучший дед. Снеги зарею розовой летает у окна. Деревня Дед Морозовка, родная сторона. Эх, внуков мне не хватает. А я... Ты уже выросла, я говорю о маленьких. Решил я снеговичков слепить. Будут мне внуки и помощники, а тебе ученики. Зачем мне ученики? Затем, что в тебе талант учительский пропадает, а мне к Новому году помощники нужны. Хорошо, ты лепи снеговиков, а я буду... Снеговичек. У меня все. У него 11, а у нас 9. Мальчиков всегда больше рождается. Статистика. Снегериус фемериус вита оживита. Thank you.
нас будешь Ведеркин. Ты Чугунков. А ты Кроссовкин. Чайник-то еще справный. Когда делаешь внуков, главное не жадничать. Будет Чайниковым, этот будет Варежкин, а этот Мерзлякин. У моих снеговичек будут красивые имена: Березкина, Рябинина, Мочалкина. Не Мочалкина, а Косичкина. А еще красивое имя — Сметанина Мышковская. Лучше Синичкина. Котелков, Кастрюльников, Пряжкин. Хорош снеговичок, только нос длинноват. Как ж тебя, мил друг, назвать? А может, это... Ух ты! Морковки! Ха, хорошая, простая фамилия. Пусть будет Морковкин. Веселые ребята. С мальчиками проще.